Мохамед Фараджаллах, головний редактор інформаційного порталу Україна по арабськи експерт з українсько-арабських відносин. Наші вітання вам. Добрий день. Доброго дня, пане Мохамаде. Раді вітати нас вас у нашому ефірі. Отож, почнемо напевно з запитання: наскільки може загостритися ескалація цього конфлікту. Е, очевидно, що зараз... ветра или ветер перемен на Ближнем Востоке очень сильно усиливается. И наблюдаем несколько событий, которые вместо повязаны. Мы наблюдаем, что после так как Хамас 7 октября и начала война, которая несла более чем 50 мирных жизней в Палестине с ряд международных или э, реальных игроков в Ближнем Востоке им не удалось договариваться, как этот вопрос решить. Э, все усилия Европа, Запад, Восток никак не решили. Были разные предложения, э, некоторые предложения Израиль их отклонил, некоторые э, Хамас. Однако последнее предложение, которое было предложено инициатива Байдена, в котором многие в арабском мире ее считают исправедливым, Именно отклонил ее Хамас. И этот, я думаю, дошли до такого понимания э, во всем мире, что остается возможно, надо решить вопрос, нужно ослабить Иран в регионе. Как Иран ослабит в регионе путем его ослабления прокси? Иран, естественно, очень сильно усиливался на Ближнем Востоке путем его прокси. Хосити в Йемен, Хезболла в Ливан, э, шиитские ополчения в Ирак и другие, и, естественно, и Хамас, хотя не было его бы прокси, но Хамас пал под его влиянием. Сейчас очевидно, что три события, мне кажется, они вместе связаны. Событие номер один, именно как грузили, именно прям грузили, доставили президента Сирии Башара Асада в Москву на днях, и как мы видели, как Путин тщательно показал унижение к Асаду как будто уже понимает, что чтобы э, Россия в Кавишках осталась в игре на Ближнем Востоке, ей придется принимать новые форматы ближний восток и поэтому Асад принимает э, указания от своего хозяина. Позже была ликвидация лидера Хезболы э, в, э, в Ливан, и таким образом ливанское правительство хотя на слабое, понимаешь, чтобы Иран на э, Ливан на пороге войны и, естественно, вопрос на Ближнем Востоке. Почему? Потому что мир сильно меняется. Россия и Иран тщательно пытаются начинать любые новые войны, а Запад пытается уменьшить войны, чтобы занимать вопрос Украины полноценно И тут, я так понимаю, что основные игроки договариваются, что видит кто стоит на, на этом. Это лидеры. И мне кажется, до сих пор, хотя нам непонятно, как удалось нейтрализовать лидера политического крыла Хамаса и Механия. Это был бы дрон, это была ракета, это было подрыв места, но сама, сам процесс символичность в самом Тегеране под охраной корпуса стражи революции и еще церемония инаугурации нового президента Ирана, мне кажется, союзники на Ближнем Востоке посылают новые сигналы перед новой бурей. Предыдущий был сигнал – этой ликвидации предыдущего президента Ирана. И сейчас мы стоим на порог действительно серьезных перемен. Либо мы наблюдаем, в ближайшее время начнутся договариваться, как потушить пожар в Сирии, Палестине, Израиле и так далее. Либо, наоборот, может начинать э, новая война. Но Иран, с одной стороны, сразу э, посылал угрозу Израилю. И сразу, очень быстро, глава Пентагона посылал сигналы, что Штаты не будут в стороне вдруг нападения на Израиль. И одновременно тут немаловажно попытка игроки в Европы. Перед этим было важное заявление. Заявление японское, индийское, австралийское и американское. О том, что обязуется гарантий создания, палестинского государства с учетом все моменты безопасности Израиля. То есть все согласны о будущем палестинском государстве, но без Хамаса, без понимания, как Хамас это себя представляет. И тут же, конечно, готовиться к новым этим переменам, в котором, я думаю, мы скоро увидим. Але од я маю таке уточнення за повідомленням від Радіо Свободи, посилаючись на заяву міністра оборони Ізраїлю Йова Галанта, він сказав, що Ізраїль назвав цю роботу цілеспрямованою якісною стриманою, але паралельно не хочуть війни, хоча розглядають. Так чи інакше різні розвитку сценарію, а, і тут же є також заповідомлення повідомлення від CNN, реакція від Тегерану, що верховний лідер Ірану Алії Хаманеї заявив, що його країна помститься за вбивство політичного лідера Хамас. Як зараз ось ці дві новини між собою резонують? Чи може це все таки перерости у щось більше? знаєте, основна проблема те, що головної боль сейчас у штаті іменна сожалію на паріні Хамаса дала. жизнь для радикального правительства Таньяху. Если мы вернемся немножко назад, еще вернемся до октября прошлого года, штаты, мы помним, как штаты тщательно давили на, на Таньягу и его правительство, чтобы они меняли курс и, при, и политически приближались к союзнике штате Ближнем Востоке, это именно мы Саудовской Аравии. Нападение Хамаса дало новую жизнь для таких радикальных правительств в Израиле. Сейчас этих радикалов с всех сторон, к огромному сожалению, взяли вверх. Радикалы в Иране – это не секрет. И проблема – радикалы в Израиле, которые друг друга угрожают. Однако, мы наблюдаем с 30 лет, и Израиль, и Иран напрямую друг друга не воевали. Они всегда воевали, во, воевали через чего? Через прокси. Через хуситов, через хезболы. И при этом они втягивают в страну. То есть, Давайте представим на секунду. Не было бы Хезболла в Ливане, возможно бы Ливан давно начал нормализацию отношений с Израилем. Не было бы, например, влияния Ирана над Башаром Асадом в Сирии. То же самое. То же самое в, э, и, и в Йемене. С одной стороны, Саудовская Аравия э, возглавляет блок, который хочет мирно добиться права палестинцев и с одной стороны с одно, и одновременно нормализовать отношения с Израилем и объединять весь этот блок против оси зла. С другой стороны, к сожалению, извне и Китай, и Россия пользуются через Ираном, портят все планы Запада. И при этом, конечно, очень много неудельных и движений и людей и, и государств. Они просто как путятся между ног. Чтобы был мир, мы должны увидеть новые правительства везде, с двух сторон, и, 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 в Ливане, и в Израиле, и в Палестине, потому что существующее сегодня правительство, это не для мира, это только всегда они а призыв к войне. И это, к сожалению, сейчас, это наша беда, это все играет на руку и Кремль, и Пекина. Пане Мохамаде, і вже завершуючи нашу розмову, маємо дві хвилини. Хочеться спитати, чи можуть взагалі інші країни навколо бути втягнуті в конфлікт і які саме можуть теж брати участь. З одної сторони, звісно, Іран намагається втягувати і Ліван, і Сирія, і Ірак, і Ємен. З іншої стороні. З другої сторони, Штати і Саудовська Аравія. пытаются э, прояснить ясно, что Хусити это не Йемен, Хезболла – это не Ливан. То есть мы наблюдаем два блока. Один пытается тщательно тянуть других стран на э, на войне с Израилем, в котором выигрышных не будет, кстати, а остается Иран целым невредимым, но получим арабскую страну еще одну руину, как мы получили Сирию, это не секрет. И с другой стороны, Саудовской Аравии своими союзниками пытается убедить этих стран, чтобы они наконец-то выгнали этих прокси и концентрироваться на реальную прагматичную политику, арабскую политику, арабско-израильскую и оставить Иран в сторону. Работят на этом сейчас, к сожалению, огромные, огромные усилия, но пока, скажем так, ни одна из сторон не возьмет верх. Мохамада, дякую вам дуже за вичерпні відповіді. Мухаммад Фараджалах був нашим гостем, головний редактор інформаційного порталу Україна по по-арабськи». До слова також це експерт з українсько-арабських відносин.